Здравствуйте. Мы продолжаем беседы с настоятелем Староладожского Никольского мужского монастыря игуменом Филаретом. Отец Филарет, здравствуйте. Добрый день, дорогие братья и сестры. Я очень рад нашей встрече. Спасибо вам за приглашение. Наша сегодняшняя встреча проходит в преддверии праздника Светлой Пасхи, который в этом году приходится на 2 мая. Этот праздник у православных верующих связан с обновлением жизни. Давайте совершим небольшое путешествие по святыням Старой Ладоги, поговорим об их будущем, какое ждет обновление их. Вы не против? Да, я думаю, что это будет очень интересно и познавательно. Отец Филарет, сегодня как раз замечательная, чудесная солнечная погода, как раз для нашей прогулки. Да, действительно, мы, слава Богу, дождались и природного, благоприятного времени, наступила весна. И, конечно, в преддверии Пасхи Господней, которую буквально через несколько дней все верующие будут справлять, встречать. Всегда Светлое Христово воскресенье есть некий особый день. Для многих это надежда на лучшую жизнь, для многих это обновление жизни. И, конечно, когда мы говорим о нашей Никольской обители, о Староладожском Никольском мужском монастыре, мы тоже связываем, конечно, с надеждой наступающей весну и лето, потому что хозяйство, если можно так сказать, оно очень большое, хлопотное, необходимо продумать до мелочей, чем мы будем заниматься летом, потому что объектов культурного наследия много, и каждый объект требует определенного подхода к себе, внимательного, нежного отношения. Где-то что-то надо будет заменить, где-то подкрасить. Вот, наверное, братья, игумены, братья и все прихожане наши, которые приезжают, паломники, они, наверное, живут все-таки с надеждой на то, что завтра будет лучше, чем сегодня. Я хочу сказать, что Никольская обитель прекрасна в любое время года и в любую погоду. Но сегодня, когда светит солнце, Никольский монастырь засиял какими-то особыми весенними красками. И вот с какими надеждами прихожане связывают монастырь в преддверии лета, как раз, когда это жаркая пора. И любой храм, любая обитель, монастырь – это место преображения человеческой души. Поэтому, конечно, мы с надеждой ждем и паломников, и ждем туристов, которые будут приезжать сюда не просто ради того, чтобы какой-то сувенир увезти, да, или сделать фотографию на память, а, наверное, с тем, чтобы, побывав в Старой Ладоге, посетив различные памятники, в том числе и наш монастырь, душевно поменяться. Вот, наверное, с этой надеждой мы обращаем свой взор в предстоящее лето наше, трудовое лето, потому что действительно Старая Ладога летом является таким местом. Объектом притяжения. Да, и тем более в этом году и наш президент указал на то, что внутренний туризм необходимо развивать, а для этого нужно делать все то, чтобы людям было комфортно, удобно пребывать, в том числе и в нашем монастыре. Отец Филарет, позвольте задать вам вопрос нашей телезрительнице, раз уж вы находитесь в стенах этого замечательного Никольского монастыря. Почему вы для себя выбрали путь монашества, а не стали служить священником в миру? Почему пришли именно в монастырь? Вот что вас подвигло на это? Ну, первоначально, конечно же, я пришел в церковь в 11 лет, и ни о каком монашестве, ни о каком вообще выборе жизненного пути тогда не стояло. Но со временем, когда я начал постигать основы веры, читать Священное Писание, видеть пример, потому что я пришел в церковь в 90-х годах, и было очень интересно наблюдать за поколением вот тех вот прихожан, бабушек, дедушек, которые прошли гонения, которые прошли страшное безбожное время нашей истории. Вот я поучался у них, потому что сейчас уже нет этого поколения, которые бы видели, как притесняют за веру, как расстреливают за то, что ты христианин, священник или монах. Это было еще в советское время. Ну, получается, в 90-е годы. Начало 90-х годов, тогда поколение еще это жило. И со временем, конечно, нужно было определяться, и для меня уже в лет 15-16 не вставал вопрос, кем я буду дальше. Я выбрал этот путь, я захотел быть, конечно, подражать подвижникам не получается до конца, но все-таки для меня они идеалы жизни, христианской жизни по совести, исполняя заповеди Божьи. Тем более монашество – это же не просто удаление от мира, а это, наверное, служение миру. И это самое удобное для человека, который хочет
принести пользу окружающим людям. То есть вы не задумывались, перед вами не стоял выбор, кем быть, либо монахом, либо священником в миру? Да, для меня изначально было понятно, что все-таки я выберу тот путь, по которому иду уже практически больше 20 лет, 24 года. Отец Филарет, 18 лет назад в Никольский монастырь посещал Владимир Путин. Его визит был приурочен к празднованию 1250-летия Старой Ладоги. Это событие было знаковым как для самой Старой Ладоги, так и для Никольской обители. К приезду главы государства была построена как раз вот эта пристань, на которой мы с вами сейчас находимся. Но впоследствии уже был возведен вот замечательный причал палого типа для приема круизных лайнеров. Визит Владимира Путина в Старую Ладогу сюда послужил толчком для развития территории. Скажите, а как же будет дальше? Что восстановлено и что предстоит восстановить еще? Ну, конечно же, монастырь, когда смотришь летопись, листаешь фотографии, видишь, что посещало определенное количество известных людей из эшелонов власти, и артисты и прочее, прочее. Кто-то помогал, кто-то просто проходил мимо, восхищаясь тем, что видел. Но вот в этом году, конечно, у нас сложная ситуация, и в государстве сегодня не просто. Объектов культуры очень много, но все-таки мы в этом году попытаемся сделать что-то для монастыря, для тех объектов, за которыми мы закреплены, о которых мы заботимся. Конечно, это прежде всего Никольский храм. Вы знаете, что сегодня уже выделены средства на разработку только проектно-сметной документации на консервацию этого объекта. Вот не знаю, чем это все закончится дальше. Мы планируем привести в порядок колокольни и здесь, и на Малышевой горе посмотреть, потому что есть определенные сложности, климат непростой, и мы видим, что где-то гниет доска, надо внимательно относиться к памятникам, потому что это действительно очень важные объекты культурного наследия нашей России. Вот. Мы думаем в этом году приблизиться к тому, чтобы начать наводить порядок в настоятельском корпусе, потому что там идет обрушение перекрытий, сгнили доски со временем, поэтому надо мусор этот убирать. Конечно, проблем много, и всегда сталкиваешься... Проблем много и работы много впереди. Много. Кто за это платит? Вот все, что вы посмотрите, в основном это было восстановлено за счет прихожан. Вот как это не грустно было, не звучало, конечно, есть вложения и бюджетных средств, но это совершенно мало и не хватило бы. Поэтому в основном монастырь сегодня поднимает верующие бабушки, дедушки, туристы, паломники, которые сюда приезжают, которые что-то отдают на восстановление, жертвуют. И вот из этих крох, если можно сказать, мы сегодня стараемся существовать. Поэтому наш монастырь, он ждет... Можно сказать, что держится на их плечах, на плечах прихожан. Да, наш монастырь все-таки сегодня требуется нашему монастырю хорошие друзья, люди, которые бы могли взять нас под свое крыло и, несмотря ни на что, из руин восстанавливать то, что потом пригодится нашим потомкам. Вообще нельзя быть Иванами, не помнящими родства. Когда прервется эта нить, Старая Ладога уникальная земля, и мы всегда об этом говорим. Те памятники, которые здесь находятся, они уникальны по своей характеристике. Это древние памятники, поэтому их нужно сохранять всеми возможными усилиями и делать это вместе. Потому что в одиночку нам будет очень тяжело это все нести, потому что сюда приезжают туристы. Мы видим, что в день может быть по несколько кораблей, которые отсюда уже совершают свои поездки и в Тихвин, и в Александр-Свирский монастырь. Они, конечно же, не должны проходить мимо вот этих памятников, вот этих святынь, в том числе и Никольский монастырь, Успенский монастырь, наша крепость Староладожская и прочее, прочее. Поэтому, конечно, мы благодарны, что имеем возможность сегодня принимать гостей, и, можно сказать, это лицо нашей Старой Ладоги. Я хочу напомнить, что в ведомстве Никольского монастыря находится еще несколько памятников архитектуры, один из которых находится на Малышевой горе в Старой Ладоге, другой в Чернавино. Куда мы сейчас с вами отправимся? Давайте мы с вами отправимся на тот берег реки Волхов, чтобы увидеть церкви в Чернавино. Это храм Василия Кисарийского и Преображенская церковь. Мы прибыли в деревню Чернавино, что находится напротив Никольского мужского монастыря Васильевский погост. Отец Филарет, давайте пройдем внутрь и посмотрим, в каком состоянии находится этот храм. Пойдемте, приглашаю. Уникальное место, потому что
Храм датируется 17 веком. Васильевский погост – древний погост. Здесь были захоронены князья Шаховские. Здесь есть могила известного художника Василия Максимова. Василия Максимова. Его именем, кстати, названа художественная школа в Волхове. И, конечно же, Васильевский погост получил наименование от церкви, которая была здесь построена в 1686 году. Сегодня мы его тоже, этот храм, окормляем. Отец Филарет, вот как вы оцениваете состояние храма, какие работы здесь необходимо провести? Храм Василия Кисарийского нуждается сегодня, конечно, в замене крыши, потому что она выполнена, и можно сказать, реставрация куполов, потому что это все выполнено в таком древнерусском стиле, покрыто доской. А понятно, что доска, какая бы она ни была, со временем приходит в негодность. Поэтому, конечно, наша задача со временем, по согласованию с комитетом по культуре, конечно, разработать документацию необходимую для того, чтобы восстановить кровлю. Это самое важное. Но и мы здесь пока не можем совершать богослужение, так как вы видите, что разрушены полы, которые мы также планируем по согласованию с комитетом по культуре со временем восстановить, чтобы сюда можно было заходить, совершать какие-то богослужения небольшие. Вот. Но это, наверное, самая основная больная тема храма в Чернавино. Посмотрим, удастся что-то в этом году сделать или нет, хотя тоже мы собирали документы на проведение именно консервационных работ по кровле. Но будем надеяться, что храм все-таки возродится. Я в это очень верю. Тем более, само место знаковое. Не сомневаюсь в том, что люди будут ходить. Будем надеяться, что храм будет нужен и востребован. Прям боль в сердце. То есть по документам он никому не принадлежит, получается? И никому не принадлежит. Мы боимся его брать, потому что мы не сможем его поставить на ноги. Мы прибыли на Малышеву гору, в храм Рождества Иоанна Предтечи. Отец Филарет, расскажите об этом храме, какие работы здесь планируется проводить? Храм уникален, потому что он является памятником архитектуры, и больше того я скажу, что когда-то это был главный храм Старой Ладоги. Считался как кафедральный собор. Третье, о чем хочется сказать, конечно же, здесь когда-то был мужской Иоанновский монастырь. Вот так проходит время, и мы сегодня, наш монастырь уже заботится об этом храме. И самое главное, что каждый памятник требует, еще раз хочу сказать, бережного отношения к себе. И мы в этом году хотели бы, конечно, помечтать сделать фасад, потому что вы видите, что все-таки климат наш такой сырой, погодные условия сделали так, что практически побелка колокольни особенно уже снята. И, конечно, хочется в этом году попытаться, постараться заделать какие-то трещинки, да, и чтобы он был красивым. Хотя бы произвести косметический ремонт. Да, это, в принципе, тоже можно сделать. Когда меня спрашивают, чем вам помочь, чем помочь монастырю, вот, наверное, самое главное, еще раз хочу сказать, чтобы нашлись люди, которым бы наши святыни запали в сердце, и который бы взял нас под свою опеку, в том числе и храм Рождества Иоанна Крестителя. Надо зайти, наверное, внутрь, посмотреть, потому что это уникальный по своей архитектуре памятник. Ну, давайте пройдем внутрь. Это место одно из излюбленных мест Старой Ладоги. Много прихожан сюда приходят, особенно по выходным. Бывает, что не протолкнуться. Ну, потому что красивое место и благодатное место, духовное место. Отец Филарет, расскажите об убранстве этого храма. Центральный храм, где
зимой не совершается богослужение, потому что исторически это был холодный храм, и здесь служили только летом. Даже сейчас здесь прохладно. Прохладно, потому что за зиму стены накаляются, и нужно время, чтобы он прогрелся, конечно же. Поэтому у нас богослужения ведутся в пределе Параскевы Пятницы, а здесь мы начинаем служить чуть-чуть попозже. Но, конечно же, убранство историческое только мы увидим в куполе, потому что в куполе есть более поздние росписи, которые тоже со временем надо будет как-то реставрировать. Существует проект воссоздания исторического иконостаса. Но это, конечно, все перспектива, потому что сегодня храм Рождества Иоанна Крестителя, конечно же, требует совершенно иного внимания. Нужно думать о том, чтобы также какой-то ремонт проводить внутри и прочее, прочее. Поэтому, конечно, храм великолепный, храм уникальный, храм старинный, поражает своей какой-то одухотворенностью, потому что ни в одном храме ты себя так не чувствуешь, как здесь. Вот это по моим ощущениям. Да, здесь какие-то особые ощущения. Да, поэтому вот надо и о нем тоже проявлять заботу. Отец Филарет, спасибо вам за замечательную прогулку, было все здорово. А я хочу сказать, что у нас осталось время для того, чтобы ответить на вопросы, которые волнуют наших зрителей. Предлагаю продолжить за беседой у камина. Вы не против? Да, возвращаемся назад в нашу обитель. А я напомню, что благодаря телеканалу «Союз» нас смотрит огромная аудитория, в том числе и в северной столице. Отец Филарет, следующий вопрос будет от нашего телезрителя из Петербурга. Только что во время нашей прогулки мы говорили о том, какое идет разрушение храмов, о перспективах их восстановления. Так вот, вопрос от Алексея из Петербурга как раз на эту тему. Я человек неверующий, но при этом нередко посещаю церковь. Меня восхищает архитектура соборов и храмов. Они представляют для меня историческую и культурную ценность. Я собираюсь пожертвовать средства на возрождение знаковых исторических сооружений. Скажите, пожалуйста, можно ли мне, человеку неверующему, делать это? Что говорит церковь? Знаете, я хотел вспомнить Федора Михайловича Достоевского, который говорит так, что душа по своей природе христианка. И нет совершенно неверующих людей, потому что люди, если не верят в Бога, то верят в совершенно другие вещи. Поэтому, если мы говорим здесь о религиозной вере, если человек неверующий и желает участвовать в деле возрождения каких-то святынь, то я уверен, что его лепта возрождения храмов, монастырей, она, конечно, не пропадет даром. Потому что иногда, вы знаете, Господь дает хорошему человеку, доброму человеку шанс. Шанс на то, чтобы оставить в этой жизни какой-то след хороший. И, конечно же, для вечности, для вечной будущей жизни, к которой мы стремимся, мы так или иначе когда-то покинем этот мир, и для нас будет совершенно иная реалия бытия. Поэтому я думаю, если человек желает от своего сердца, человек, который не ищет корысти, может быть, или выгоды, а просто сделать доброе дело и помочь отреставрировать какой-то храм, помочь какому-то там монастырю или там нашему монастырю, то, конечно же, его дар и его помощь, она всегда будет принята с благодарностью. А вопрос веры – это личный вопрос человека. То есть это не влияет? Это на не его препятствует решение? даже, не препятствует. Наоборот, храмы зачастую встречаешь в истории, люди, которые в советское время, будучи на определенных должностях, подписывали документы о разрушении храмов и закрытии монастырей. Прошло время, прошли 90-е годы, когда храмы открыли. Удивительно, в моей жизни есть примеры, когда храмы восстанавливали секретари райкомов. Пускай они не перестраивались, не меняли свои убеждения внутренние, но они понимали, что они разрушали, но им надо, пока есть возможность, вернуть все в историческую перспективу. То есть сделать что-то доброе, полезное. Да. Николай из Волхова спрашивает. В одной из передач прозвучал вопрос от женщины, которая интересовалась, считается ли ее сын крещеным. Она беспокоилась из-за того, что зашла за алтарь во время таинства. Этот вопрос меня заинтересовал, и хочу рассказать вам свою историю. В конце 50-х годов в нашем поселке жил священник. Дома у него имелись иконы и церковная утварь. Батюшка совершал обряды крещения на дому, так как к тому времени был пожилой и в церкви уже не служил, но сан при этом имел.
В Волхове в то время церквей не было, ближайшая была в Новой Ладоге. Поэтому местные жители крестили детей у него на дому. Так крестили и меня. Можно ли считать меня крещенным? Я думаю, что можно, если это был священнослужитель не в запрете, если это был настоящий батюшка. Потому что часто люди одевают, бывают такие случаи, одевают одежды, выдают себя за духовенство и не имея на это никакого полномочий, прав, не имея рукоположения, не принадлежа там ни к одной епархии. Вот. Конечно, это были сложные времена, это все-таки были советские времена, и зачастую в поселках, в деревнях, в городах были такие батюшки, которые нельзя было открыто крестить в церкви, поэтому совершали такие таинства дома. Если у вас нет сомнений никаких, что это был правильный священник, рукоположенный и прочее, то, конечно же, спокойно живите дальше. Но если есть сомнения, обратитесь к ближайший храм, к ближайшему батюшке, расскажите ситуацию, возможно, и, может быть, и принять крещение по-настоящему. Там всегда есть, вы знаете, в крещении есть такая вставка, центральная часть крещения, когда священнослужитель из купели возливает воду на голову, или человек окунается в купель крещения, да, и священник произносит формулу крещальную: крещается раба Божия, раб Божий, имя во имя Отца, аминь, и Сына, аминь, и Святаго Духа. Это центральная часть крещения. А в этой ситуации священнослужитель, если вы сомневаетесь и вы хотите, он говорит: крещается, аще не крещена. То есть совершается крещение, если до этого ничего не происходило. То есть, чтобы соблюсти формулу, так сказать, таинства и некий закон, наверное. Но это надо индивидуально решать священнослужителю. Вот из разговора с этим человеком он говорил, что это настоящий батюшка. Если настоящий, нет сомнений, этот вопрос, я думаю, что снят. Спасибо. А к нам вновь поступил видео-вопрос. Его записал Александр из Волхова. Давайте посмотрим. Хорошо. Здравствуйте, батюшка, меня зовут Александр, я из Ленинградской области. У меня есть своя земля в Волховском районе, в Муромских воротах. Я бы хотел построить там церковь для прихожан, чтобы люди приходили, молились и стали лучше. Там есть народ, я думаю, они бы это поддержали. Как можно реализовать эту идею? Отец Филарет, как вы ответите на этот Интересный вопрос, потому что сегодня очень мало людей все-таки беспокоятся о духовной жизни других. В основном все живут только для себя, к сожалению. Но здесь можно пойти двумя путями. Конечно, нужно обратиться прежде всего в епархию, к правящему архиерею, на чьей территории находится этот поселок. И начинать свое дело с благословения духовенства, с благословения правящего архиерея. Если это территория Санкт-Петербургской епархии, конечно, это владыка наш митрополит Варсонофий. Если это другая епархия, там Тихвинская епархия, я не знаю, что за район. Это территория Волхова. Да, значит, нужно обращаться к владыке Мстиславу. То есть нужно написать прошение. Сейчас, видите, это время ограничений различных, поэтому я бы советовал вам просто написать письмо в епархию, и уже владыка там определит, есть ли необходимость построить, нет необходимости, насколько это будет целесообразно, потому что построить-то можно, конечно же можно, и необходимо, и важно, но здесь возникает совершенно иной вопрос, как содержать. Даже если там будет служить священнослужитель, сможет ли он там жить, если это будет батюшка с матушкой, с детьми, прокормит ли, да, потому что все упирается в этот момент, кто будет платить за свет и прочее, прочее. Поэтому, конечно, желание огромное и похвальное, замечательное, но всегда нужно рассматривать те сложности, с которыми потом можно столкнуться. Поэтому мое предложение, мой ответ, конечно же, обратиться к владыке, к епархиальному архиерею с письмом, а там уже будет видно, в каком направлении двигаться. Спасибо. Екатерина из Москвы в своем вопросе вспомнила рассказ бабушки, которая говорила: «Медными поклонами милости у Бога не вымолишь. Ходить в церковь нужно с детства». Она говорила, что когда молится ребенок, это считаются золотые поклоны. У молодых людей серебряные, у пожилых медные. Скажите, насколько этому можно верить и существует ли на самом деле это поверье? Я встречал в святоотеческом предании такой рассказ, только не о поклонах, а о розах. И там приводились три степени цветения этой розы, этого цветка, да, что в молодости, когда человек приходит, это, представляете, свежая роза, которая только что распустившаяся, насколько она приятна.
людям, да. А второй этап – это люди, которые приходят уже в зрелом возрасте, но роза уже так не первой свежести, да. А третья, но уже она третий этап, когда вот уже по жизни, да, по жизни тоже можно провести аналогию, потому что пока ты молод, ты, приходя к Богу, можешь сделать как можно больше добрых дел. Ты можешь и развиться как личность с большой буквы. А если человек всю жизнь живет по понятиям этого мира, греховного мира часто, и в конце жизни приходит к Богу, конечно, у него очень мало времени на то, чтобы реализовать себя как христианин. Хотя, вы знаете, у Бога все возможно. Главное стремиться. Главное стремиться преобразить себя. И если человек будет идти по этому пути, то все возможно, я так считаю. Ну, такое сравнение, оно тоже имеет место быть. Но я хочу сказать, что Господу приятны люди, приходящие к Нему в любой стадии. И в первой, второй, в третьей. Господь всегда принимает, как сказать, поклоны золотые, серебряные и еще какие-то. Вот. Самое главное, чтобы вера в Бога была чистой, чтобы это было доверие Богу, чтобы это было изменение в хорошую сторону, когда человек, придя к Богу, не просто пытается менять других, а меняется сам. Вот это самое важное. И здесь любой возраст, он не влияет, не играет никакой роли. Спасибо. Отец Филарет, к сожалению, время нашей программы подошло к концу. И в конце программы по традиции я хочу попросить вас обратиться к нашим телезрителям. Мы с вами встретились, я напомню, в преддверии светлого праздника Пасхи. Прихожан волнует, будет ли освящение даров, приношений. Если будет, то, может быть, какое-то расписание. Да, если Господь Бог позволит нам, и мы через несколько дней будем приветствовать себя пасхальными приветствиями, Христос воскресе, воистину воскресе. Традиционно мы хотим прийти в храм вместе с детьми, осветить приношения, пасхальные куличи, яйца и прочие снеди, потому что стараются принести угощения, чтобы потом этими освященными угощениями поделиться со своими близкими. Поэтому, конечно, мы традиционно начинаем освящать в монастыре в субботу с 12 дня до 18 целый день. Второе освящение будет уже ночью, после ночного богослужения, ну где-то в 2, полтретьего ночи. И в день Пасхи, воскресный день, 2 мая, воскресенье, конечно же, мы также будем освящать приношения с 12, ну и целый день, пока люди будут идти. Но самое главное, это еще раз хочу сказать, бывает так, человек приходит на освящение, но ему ради освящения, а все-таки зайдите в храм, найдите возможность поставить свечу, просто помолиться, просто поблагодарить Господа за Его милосердие, которое Он нам дает. Мы встретили еще один год, сложный год, непростой год. Тут же хочу попросить, чтобы братья и сестры, наши прихожане, относились внимательно к тем мерам безопасности, которые пока еще действуют. Но я думаю, что это все временно, и Господь даст, победят наши ученые, наши медики эту болезнь, и мы будем потихонечку также радоваться обычной, простой жизни, которая была у нас до этого. Поэтому с наступающим праздником, дорогие братья и сестры, берегите себя, и пускай Господь хранит всех нас. Спасибо вам огромное за нашу сегодняшнюю прогулку, за интересную встречу. А я напомню, вы смотрели передачу «Беседы у камина». Дорогие друзья, если у вас есть вопросы, вы можете задать их игумену через сайт Староладожского Никольского мужского монастыря и редакцию Волховского телевидения. На этом я с вами прощаюсь. Всего доброго и до встречи.